были. Это чудесное было, удивительное место, конечно. Могу много рассказывать, но ребят, которых я там встретил, они были удивительно талантливые, свободные. Очень, очень. Это было просто, да. Не буду много говорить. Просто мы... Давайте, если вы хотите, мы вспомним музыкантов. За эти 35 лет очень много ушло, и многое уже не с нами, многих нет. Хотим, Юра, хотим. И многих нет, да. Многих песни, которых вы знаете, музыку любите. И если вы похлопаете, увидев того или иного чувака, да, я думаю, им там понравится. Но кому, как не музыкантам, вспомнить, напомнить о своих друзьях. Да? Спасибо, друзья. Поехали. Прекрасная даль, поглотившая небо, облака, как к любви, прижались к земле. Где-то я под простой, да не скошенной крышей. Мы стояли на прошлом, мы ждали начала. Прижимаясь к стене, где исчезли они. Где еще одну жизнь, одна смерть отвечала. Пары вспышек огня, давайте смутные дни. И что нам ветер, да на это ответы, несущийся мимо, да сломавший крыло. И упав между нами, как недолго любили, разбило на объятия, как простое стекло.